Сьогодні держава об'єктивно не може вирішити всі соціальні проблеми в повному обсязі, але програми щодо підтримки, кредитної підтримки, програми муніципального житла і таке інше вони повинні бути. І безумовно, що тут держава повинна зробити перший крок у вигляді прийняття певного нормативного акту. певного закону. Не завжди можна студентів розселити по гуртожиткам, просто немає, немає такої змоги. Ви знаєте, тут я звертаюсь до Міністерства освіти. Сьогодні якось, от ми знаходимося в Вінницькій області, де дуже багато навчальних закладів. 3, 4 рівня акредитації, першого, другого. І ну, я точно знаю, що там є порожні, порожні гуртожитки, там є вільні навчальні площі, але я розумію ректорів тих вузів, тому що є конкуренція дуже велика, вони не хочуть цього. Є і певні, тобто, але ж ми повинні розуміти, що це все державна власність. І держава, особі міністерства, повинна розпорядитися в цих умовах так, як потрібно. Складається таке враження, по-перше, використовують усіх термін, такий як евакуація. Ніякої евакуації не було. Евакуація це коли спланована дія переведення людей, майна і так далі. Якась ініціативна група в кожному вузі переїхала, почала працювати, а міністерства зараз видають, що вони координували евакуацію. Ніяких евакуацій не було. Розумієте? Скажіть відверто, міністерство освіти і інші міністерства, відомчі наші, скажіть, є якийсь координаційний центр, який займається цими вузами, про які ми сьогодні говоримо? Немає ніякого координаційного центру. Ніхто цим не займається. Одержали, звичайно, зараз пропозиціям записані непогані. Але ви що, не знали, що як ми переїхали, то в нас ні комп'ютери, ні обладнання, ні нічого, ні стола, ні стільця немає, у нас є бюджетні гроші, але нічого купити не можна. Тендер три з половиною місяці йде, ми рік прозаймалися. Ми вибачайте, я вдячний теж академії коменданту, то вона стілець дала, то вона стіл дала і так далі. Ми в жахливих умовах працювали. І ніякого міністерству до цього діла не було. За весь цей час до на нас не приїхав ні один представник ні Міністерства освіти, ні Міністерства охорони здоров'я. Я вже не кажу про інші питання. Звичайно, ряд питань вирішено, лічними базами Міністерства охорони здоров'я допомогло. От тут представники академії виступали у Києві. Працює понад 30 науково-дослідних інститутів Національної академії медичних наук. Наші колеги, лікарі. ни один никто не потекавайся как же там работают наши коллеги, медики, укроматорскую. На данный момент все студенты живут в общежитиях, хотя проблема общежития на тоже сложная. Я иногда слышу при вмруге, что в некоторых государственных общежитиях студенты привыкли жить по одному человеку в комнате. Я говорю, моих четвером поселится, но они уже привыкли, они так живут. Поэтому инвентаризация фонда общежития это очень правильная идея, эти все-таки общежития принадлежат Министерству образования. В некоторых случаях была сельская школа с февраля месяца. У нас были большие аудитории по 200 человек, и мы туда сажали 4 группы. В разных углах сидит 4 группы, рядом с ним преподаватель с ноутбуком, и он преподает нормально. Приезжал консул Германии и как раз попал на этот процесс. Зашел и сказал, да у вас индивидуальное обучение, у вас сидят группы по 10 человек, но были там накладки, потому что у нас очень хорошие историки. И говорят, потом все три группы слушали историю, а не слушали того преподавателя, который перед ними был. Нам крайне необходимы бюджетные места, сохранение бюджетных мест, потому что мы сумели за это время объехать 152 школы к его ворога, провести агитационную работу, мы известны, и к нам уже сейчас идут дети для того, чтобы понять... Как, у нас будут, как они будут у нас учиться. У нас висит незарегистрированная кредиторская задолженность. Мы не выплатили стипендии за 2014 год, и мы не выплатили заработные платы за 2014 год. У нас первая зарплата была в январе, 28 января, первый раз люди получили деньги. Почему не выплатили? А потому что 1 апреля появилась только техника. Технику нам предоставил фонд. Мы во все фонды, которые смогли обратиться, американский фонд развития, дали нам 54 компьютера, дали нам оборудование для технологии, технологии питания и так далее. В общем-то, наука пока тоже остановлена в университете. Мы нормально развиваемся с точки зрения экономической науки. У нас прошло три защиты кандидатской диссертации, одна докторская. Но мы совершенно не можем развивать химиков, физиков, мы не можем развивать обо... технологию питания, оборудование, потому что у нас нет возможности, у нас нет ничего. А для того, чтобы нам открыть морежу чтобы открыть счета по простому, нам необходимо было 2,5 месяца. Люди не получали зарплату с мая. Люди не получали зарплату до конца практически января. Обещано было, что нам выплатят. Мы были организованы 400, приказом номер 408 20 октября. Организован. Так вот, до 20 октября, 20 октября начали получать. Никто ничего не получил. До сих пор. Обещали министерство, министр обещал. А вы дайте мне, пожалуйста, письмо, разрешающее выплату. Письма не получили. До сих пор люди не получили за прошлый год. Выплата. То же самое стипендия была, люди, которые переместились, не получали. И вот мы только 27 декабря смогли открыть, открыть именно счет, и выплатит стипендию и зарплату будет. Но за три месяца, даже практически октябрь, 10 дней и два месяца. Остальное все люди не получили. До сих пор. Мы не знаем, к кому обращаться. Нам некому обращаться. У нас действительно нет органов, который бы руководил этим термещенным вузом. Мы не знаем. Что касается отношения в вуза. Луганский к нашему вузу. Значит, диверсионное отношение. Диверсии сплошные. Людей подсылают. Значит, студентов обрабатывают. Документы не отдают. Профессоров не увольняют, кто хочет увольнить. Кроме того, я хочу вам сказать, что мы сейчас, мы сейчас судимся практически четырьмя кредиторами, которые Буганс не выполнил, а мы за него отвечаем. На 3,8 миллиона. И мы проигрываем все Мы только оттягиваем для того, чтобы как-то спецсмотр как-то использовать. Сейчас вот пойдет выигрыш. Даже одна вот фирма, я вам называю, фирма бизнес гора которая зарегистрирована в Луганске, а руководитель переехал в Киев, потому что его разбомбили дом полностью, он там как-то каким-то образом себя выдал. И сейчас, находясь в фирма фирма с нами судится, и 800 тысяч нас отсуживает диверсия идет против университета, некому защитить. Ну а сейчас я вот получаю от службы безпеки о том, что мы необходимо нам, значит, на даты залежной копы, килькости пацанников, студентов, штатные из штатных коштов, табулевание профессии копии документы, социальные ставки на рахование потребных заработков, стихотворение -по таблетки. Значит, ничего не помогает. Мы нас уже начинаем контролировать. Да что с нас взять сейчас? Мы сейчас, у нас ну, студенты без, практически без оплаты, за ту оплату, которую они получают, прожить в парке невозможно. Метро для студентов наших платное. Мы обращались в этот местный совет, обращались, к тому же первым все обращались. Нет, для нас не дали по льготному метро они дали для наших студентов. Преподаватели бедствуют, особенно в начале бедствования. Товарищи, такое впечатление, что мы переместились и находимся в вакууме. Мы никому не нужны. Понимаете?